Друзья, всем привет! Сегодня мы с вами сошьем вот такое замечательное коктейльное платье на корсете. Использовать выкройку корсета я буду из своего видеокурса «Свадебное платье а силуэта». Итак, приступаем к работе. Итак, что мы изменим в нашей готовой выкройке? Мы добавим недостающие сантиметры к центру спинки. Наша выкройка – это корсет со шнуровкой. Мы добавляем внизу 1,5 и вверху 3,5 сантиметра. И у нас получается корсет с молнией по центру спинки. Теперь вырезаем, и наша выкройка готова. Я вырезаю 42 размер по черному контуру. Я выкроила детали корсета, лица и изнанки. Лицо это стрейч атлас, проклеенный дублерином. И подклад корсета это обычная подкладочная синтетическая ткань. Выкройка корсета уже имеет припуски на швы, поэтому при раскрое мы ничего не добавляем, кроим просто по контуру. Обязательно ставим все метки. Я перехожу на машинку и сшиваю детали лица и изнанки корсета с припуском 1 см и 2 мм. Вот так у нас получается. Вот у нас лицевая часть и изнаночная. Теперь нам нужно разутюжить все швы. Все делаем на плоскости. Только передние швы корсета, передние рельефы мы утюжим до уровня под грудью. Теперь берем круглую колодку и на ней разутюживаем швы в области чашек. Итак, все готово. Швы все разутюжены. Вот наша лицевая часть и изнаночная. Теперь переходим на машинку и будем делать кулиски для наших будущих костей. Я отстрачиваю припуск, который расположен к центру переда. Так я делаю со спинкой. Вот видите, как это выглядит. Теперь по боковой части корсета я также пристрачиваю один из припусков, который расположен к центру переда. Шью на ширину лапки. Вот так. И по центральному рельефу переда я также пришиваю один из припусков, который расположен к центру. Не торопитесь, будьте максимально аккуратны. На второй половине корсета отстрачивайте кулиски для костей в зеркальном отображении. У меня все готово. Все кулиски сделаны. Вот так это выглядит с изнанки. Теперь мы должны соединить лицо и изнанку корсета. Складываем детали лицевыми сторонами внутрь и начинаем соединять по всем точкам. По центру переда, по рельефам все должно совпасть очень точно. Ставим иголочки. Так. Теперь между иголочками. Ставьте иголочки почаще. Это облегчит вашу работу и детали не сдвинутся во время шитья. Итак, все готово. Я шью с припуском 1 см 2 мм от верха. Так. Доходим до центра переда, опускаем в самом центре иголку вниз, разворачиваемся и продолжаем работу. Так. По центру переда нам с вами нужно продублировать вот этот участок на мелком стежке. Так. Теперь берем ленточку органзы шириной где-то 2,5 см и укрепим ею верхний срез. Прикладываем ее вот таким образом и, попадая в прежнюю строчку, которую мы с вами проложили по срезу корсета, пришиваем ленту. В области чашек старайтесь пришивать ленту
таким способом, чтобы чашечка немного была припосажена. Дошли до центра, обрезали ленту. От центра начинаем с новой ленточки. Так, обратите внимание, как я пришиваю ленту на область чашек. Верхний срез должен быть небольшой волной. Такая обработка даст нам лучшее прилегание корсета по верхнему срезу. Теперь нам нужно сделать надсечку по центру переда. Вот так надрезаем. Делайте это очень аккуратно, чтобы не прорезать строчку. Вот. Не доходим буквально полмиллиметра до строчки. Делать эту надсечку обязательно, иначе у вас не вывернется верхний срез, когда у вас вырез сердечко. Теперь расправим корсет и перестрочим припуск на сторону изнанки. Прокладываем на расстоянии 1 мм от верхнего среза. Доходим до центра, прерываем строчку, делаем закрепку. И от центра прокладываем уже новую строчку. Так, готово. Вот так у нас это выглядит сейчас. Теперь лишний припуск можно срезать. Оставим где-то 3-4 миллиметра припуска, остальное мы срезаем. Теперь переходим на утюг, кладем полотенце в 2 слоя и на нем будем отутюживать верх корсета. Делаем небольшой перекант где-то на 1 мм в сторону изнанки. Расправляем. Вы можете наметать, я этого не делаю. Так. И постепенно продвигаемся, отутюживая верхний срез. Будьте предельно аккуратны. Утюгом я заступаю где-то на 2 мм всего лишь от среза. Если у вас утюг без тефлоновой подошвы, отутюживайте через проутюжильник. Теперь берем круглую колодку и на ней будем формировать красивую чашку. Делаем уже окончательный красивый вид чашки. Заутюживаем верхние срезы внутрь корсета. Легкими движениями это делайте. Вот таким образом. Не спеша, продвигаясь небольшими участками. Теперь, когда все готово, время поставить пластиковые кости. У меня косточка 5 мм шириной. Я измеряю нужную мне длину. От верха 5 мм и от низа сантиметр или 1,5. Вот так. Сразу делаю вторую парную кость. Так. Теперь с помощью зажигалки я оплавляю концы косточек для того, чтобы они не порвали ткань. Теперь ставим косточки в кулиски. Так, хорошо. Сразу ставим парную кость. Остальные кости в корсет мы ставим точно так же. Вот я поставила уже все косточки за кадром, все хорошо. И теперь мы можем вшить чашки. У меня вот такая готовая круглая чашечка. Подбирайте нужный размер, такой, чтобы чашечка не выходила за верхний срез корсета и также не была ниже уровня под грудью. Пришиваю вручную вверху ручными стежками к припуску, который у нас с костью. Делаю несколько закрепляющих стежков и также под грудью я закрепляю. Готово, чашечки пришиты.
Друзья, это была первая часть мастер-класса. Продолжение следует. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем желаю легкого кроя и шитья. С вами была Юлия Чумакова.